Начнем. В общем, упал мужика на пол шестого, совсем он наглух. И жена думает, ситуацию надо спасать. Узнал, что вот в Индии есть такие люди, факиры, которые вот дудят на змею, и змея покачивается. Под мозг, трёх, не трёх. Думает, почему бы с мужем так не сделать? Ну, думаю, ну, поищу -по в России, может, на Арбате где-нибудь, ну, таких местах приезжает на Арбат, видит, что этот мужик такой сидит, будет на змею, А тут мужик, продай дудку, любые деньги тебе заплачу, что хочешь, продать я тебе продам, но другое такое в России не куплю, так что не судьба. Ну, ситуацию понимаю, ты уж съезди в Индию, в Индии таких полно, недорого, ладно, хорошо. съездил в Индию, приезжает домой, там муж спит. Ну, думает, ладно, попробуй пока спит. Ставит дудку, подудел разок, и видит, что одеяло чуть-чуть приподнимается. Думает, Слушай, вообще неплохо еще раз под еще одеяло поднялось. Вообще замечательно. Потом, ладно, еще одно это одеяло еще приподнимается. Замечательно. Так дойдет ну, до каких-то пор, но ну, одеяло прям поднимается, поднимается и все. Перестает. Думаю, ну что, блин, что, как. Может, поэтому как-то больше природы не позволяет. Сниму-ка я одеял. Посмотри, что ты. Даже больше стало, чем раньше. Снимай. Одеяло? А там близко из жопы вылез. Браво.